И я хочу, чтоб зима стала сказкой из трех ярких глав. Не придумала точно еще, что там будет в сюжете. Пусть зажмурятся ангелы, что-то для нас загадав, и любовь не стесняется быть самой важной на свете. Я хочу, чтобы на город обрушился ласковый снег. Невесомый, пушистый, разветренный, сахарно-белый. Чтобы стрелки в часах замедляли отчаянный бег. Чтобы сердце умело красивым быть, нежным и смелым. Я хочу, чтобы включили гирлянды, горели огни. Пахло в доме, чтоб хвоей, корицей, ванильным печеньем, шоколадом и счастьем, укутавшим ночи и дни, сладким кофе и, чуть не забыла, клубничным вареньем. Чтобы вкус вечеров таял в сладости длинных минут, белым морем, чтоб стала дорога от края до края, чтоб декабрь без отчета, январь и февраль без простуд, чтобы Герду услышало сердце, осявшее Кая. Я хочу, чтобы не мерзли ладони, хочу тишины, но такой необычной, с горячими нотками блюза. Прилетали, чтоб чаще под утро волшебные сны, и стихи сочиняли, чтоб сходу послушные музы. И когда до весны будет много еще странных вьюг, а в душе много льда, может быть, даже целые груды, пусть их нежность растопит, пускай заколдованный круг разорвет наконец, и простое случится вдруг чудо. И я хочу, чтобы не в книжках потертых, а здесь, наяву, иногда оживали немного наивные сказки, чтобы прятало небо глаза, и в его синеву добавляли почаще игриво искристые краски. И я хочу новогодний, сбивающий с ног суеты, каплю веры, что скоро желания помогут исполнить, ярких звезд. Ангел, ты успеваешь мои все мечты записать у себя, ну или хотя бы запомнить? Я хотела бы лишь лист свой заклеить в конверт, все всерьез дописать в уголке, мол, все это не прихоти ради. Я хочу, чтобы нежность скучала бы прямо до слез и себя простодушно, легко выдавала во взгляде. Я хочу, чтобы ангелы пудрили снегом мосты, словно праздничный торт фонари зажигали, как свечи, чтоб слова горячи были, искренне жгучи, просты, чтобы бережно руки ложились на хрупкие плечи. А потом пусть растает весь снег, и когда я усну, где-то за полночь точно, я спать не ложусь слишком рано, то во сне я б, конечно, хотела увидеть весну. И, конечно, с охапкой большой белоснежных